Тема виборів не сходить з вуст українців. Жовтовоці також часто її торкаються. Міський голова запевняє громаду, своїм місцем залюбки поступиться молодій і грамотній людині. Тож, усе у ваших руках, пряма мова. Моя позиція звісна, я нікого не підтримую і так далі. Тобто я стараюся бути нейтральним в цій ситуації. сам для себя я решил однозначно надо сменив... см... менять власть, имеется в виду в городе, себя надо менять однозначно. Вместо меня должны прийти люди помоложе, лет так, может быть, даже там до 30, может быть, до 40, пусть они там решают вопросы города. Жаль, единственное, у молодежи есть один недостаток, это не обязательность, к сожалению, они обычно опаздывают. Обещают, не делают. И кроме того, у молодежи есть такой момент, они не всегда образованы до, достаточным образом. То есть даже бумаги пишут безграмотно. Если у нас молодые люди, с двумя образования заявление о премии на работу не может никак написать грамотно. Вот это, конечно, проблема молодежи. А так у них светлые мозги, нормальное умение работать с компьютерами, я считаю, это, конечно, плюс. А так вот по грамотности, понимания с бюджетной сферы и структуры, вот это вот проблема. То есть я призываю тех, кто хочет у нас поучаствовать в выборах городского головы, это год, полтора года где-то у нас осталось, и депутатов приходите, можем постажировать вас. Есть у нас вакансия, кстати, в, не требующая быть депутатом, это вакансия керующего с правом, то есть у которой у нас менеджер в исполкоме, собственно говоря. Есть у нас вакансии в СНАПе, сейчас конкурс проводится. Пожалуйста, принимайте участие. Вот, пробуйте себя, потому что надо все равно же экспириенс какой-то набрать. Без экспириенса работать будет очень сложно, потому что одно дело, как один говорил, бегать с флагами, а другое дело все-таки работать. Это несколько разные бывают вещи. Готовьте себя. Пожалуйста, приходите на сессии, приходите, интересуйтесь работой без проблем. Если это не требует разглашения служебной тайны и персональных данных, мы, допустим, у нас все открыто, двери ФИДА открыты, без вопросов, пожалуйста. И если есть вакансии у нас, вот в СНАПе была, в юрист, в юридическая служба была вакансия, там и другие вакансии были, надо было, конечно, поучаствовать. В у нас была вакансия долгое время, никто не захотел быть проигранным, как, как я говорю, за 8 тысяч гривен отвечать за все в городе. Вот. Поэтому, еще раз говорю, молодежи обращаюсь, в принципе, за вами будущее этого города. Принимайте участие, старайтесь, набирайтесь опыта, и будет вам счастье, я думаю. По поводу выборов президента, хотелось бы обратить внимание следующее. У нас тут были уже жалобы мне, не на меня, а мне, о том, что иногда сотрудники полиции предъявляют претензии к тем, кто стоит в палатках. Мое мнение здесь соответствует мнению закона. Никаких ограничений по установлению палатков для проведения предвыборной агитации, кроме та, которая определена статьей 64 закона по выборе президента, быть не должно быть. Любые палатки имеют место в городе находиться, никто не имеет права препятствовать этой деятельности. Тоже касается и рекламных объявлений на то, что называется бигбордах. Пожалуйста, кроме тех, которые призывают к насилию, к свержению государственного строя, таких, конечно, рекламных буклетов быть не должно том числе порнография. У нас тут было по фрегату, ко мне обращались женщины преклонного, как я говорю, бальзаковского возраста, претензии, что я разрешаю цеплять такую рекламу, которая, по их мнению, является не совсем моральной, мягко скажем. Ну, еще раз, я никакого отношения к фрегату не имею. В данном случае реклама, она не является пропагандой порнографии, насилия и так далее, поэтому это право моральные, как бы, ценности самого того, кто изготавливает эту рекламу. По всем палаткам, которые в городе стоят, никаких ограничений с моей стороны. Там если будут рассказывать, что Минский голова запретил там, или там, направил проверку, у нас были когда-то случаи, частные предприниматели рассказывают, что пришла полиция, а полиция спрашивает, кто вас прислал, он говорит, Минский голова. Ну, это глупости, потому что я никогда на проверку местных голова, тем более частных предпринимателей в желтых водах не направлю, я надеюсь, не направлял, не направлю и, и не направляю, этого быть не может. По рекламной деятельности кандидатов, представителей кандидатов в президенты то же самое. Никаких ограничений в городе Желтой воды не было и быть не должно однозначно. Единственное, чтобы не было призывов скажем, там, свержение строя силовыми методами или там еще какие-то крики, хулиганские действия, это запрещено. А так все остальное, пожалуйста, рекламируйте вашего президента. Не забывайте, только у нас запрещено заниматься этой деятельностью государственным служащим, служащим органам местного самоуправления, а также запрещено эту деятельность вести в бюджетных организациях по коммунальным предприятиям, по коммунальным предприятиям запрещено в коммунальной на территории, коммунальных предприятиях рекламные буклеты вешать, да. А в принципе там, ну, деятельность, это конечно какую-то можете вести, но тем не менее ограничения такие. есть. Все остальное не запрещено, пожалуйста. И к тем, которые запрещают, я бы хотел бы сказать вот, что у нас когда, я извиняюсь, партия региона приходила к власти, они приходили, как мне сказали, на 10 лет. Цитата. Они приходили на 10 лет. Когда им говорили, что там есть оппозиция, мне было сказано примерно следующее. Оппозиции мы поломаем ноги, это цитаты. Вот. Ну, знаете, где партия регионов, их уже нету, поэтому я к тому, что кто сейчас будет критиковать или мешать заниматься рекламной деятельностью какого-то из кандидатов, вы думаете о том, что так может произойти, так может произойти, что как раз то, которого вы ругаете или прессуете, как раз этот кандидат станет президентом. Все может быть в этой жизни. І як ви будете потім себе вести, в тому числі сотрудники правоохоронних органів? Будьте як в тому фільмі про жил був піс, що робота така. Ну знаєте, потім це не проходить. Тому старайтесь вести себе чітко по закону. Тепер що стосується прибирання міста, міський голова сам наголошує на тому, що участь в аукціоні по благоустрою можуть взяти усі бажаючі, але разом з грошима ляже і відповідальність. По жовтиї води у нас було багато бажаючих шляти, уборку в городе Желтые воды, деятельность, которая называется благоустройством. Мы на просьбы, как говорили раньше, трудящихся отреагировали, и в городе Желтые воды, территории города Желтые воды разбили на 11 лотов. Пожалуйста, прошу, прошу принять, чтобы не говорили, что мы не говорили где-то, не объявления. В газете Желтые воды есть объявление на второй странице. На второй странице «Приборание места по-новому. Читайте сообщение. Сейчас я на оперативном совещании то же самое говорю. На э, прозору, да, это где-то. Державные закупивли опубликованы. Прибирание места, ты выдал меня. Общая сумма лота 3 миллиона 107 тысяч гривен город Желтые воды. Лоты расписаны. 11 лотов расписано. Состоится аукцион 7 марта. Пожалуйста. Если кому-то что-то непонятно, как принять участие, как зайти в эту систему электронных закупиваний, обращайтесь к управлению ЖКХ, вам э, дадут пояснение, приним, примите участие, без пытаний. По приборанию места жутевода. Вы хотели прибирать? Прибирайте, мы это сделали, без пытаний. Вы потом, только имейте в виду, что будем же потом спрашивать, кто выиграет. С вас же будут спрашивать, что на вашей территории валяются пакеты, бутылки, там, и листья сухая Это будут ваши проблемы, имейте в виду. Поэтому, пожалуйста, принимайте. Тогда уже будут не одни жре а кто крайние, а кто еще выиграет, если кто-то захочет участвовать. Но еще раз говорю, я огласил эту информацию о прилюдном, как говорят. Теперь слово за вами. Бюджет міста за два місяці 2019 року перевиконано на 11%. Містоутворюючим підприємством по сплаті податків лідерство тримає східний гірничо-збагачувальний комбінат. Проте не секрет, що у цього підприємства є певні проблеми. Звісно, це благодаря прежде всего, государственному підприємству восточний горно-багатітельний комбінат. Восточний горно-падітний комбінат, хочу всіх завірити, перебуває не в самому стані, Есть проблемы с закупочными ценами. Возвуку сейчас тяжело достаточно. Руку помощи ему могут протянуть там народные депутаты, там еще кто-нибудь. Но, естественно, те, кто тратит деньги, как правило, руку не протянут. Они только ждут, чем эта вся история закончится, чтобы опять же поиметь эти деньги опять с Восточного Гука, доходы от которого бюджет города составляют более 40%. Если не будет восточного ГУКа, естественно, бюджет города 40% потеряет. Это практически основная часть, поэтому там Речь об уборке города может вообще уже не стоять даже, потому что прежде всего будут деньги тратиться на защищенные статьи бюджета. По выполнению доходной части города среди предприятий. На первом месте, еще раз повторюсь, Восточный ГОК за январь месяц ПДФО составило 5,4 миллиона. ПДФО это податок на доходы физические лица. 60% от 5,4 миллиона заходят в, город, в бюджет города Желтые воды. На втором месте Гарант Метис Инвест 638 тысяч. На третьем месте предприятие, которое входит в НАК Энергоатом, автоматика и машиностроение, то, что называлось раньше снила. Больше 600 тысяч с этого предприятия доходы, налоги на доходы физические лица. Ну и на третьем месте у нас предприятие United Tobacco, Делит первенство с предприятием «Билл Макс». Небольшое частное предприятие «Билл Макс» зарабатывает на налоги на доходы физических лиц в месяц больше 300 тысяч. Есть у нас перспектива и по тому предприятию, которое в городе Желтые Воды построило солнечные батареи. Солнечные батареи по Маяковскому запущены в эксплуатацию, солнечные батареи по Казакову там, где выезд на Пятихатке, запуск предполагается в мае месяце. Я не буду говорить о том, что сейчас будет в бюджет города заходить, арендная плата примерно больше 2 миллиона, за эти два участка больше 2 миллионов гривен в год. Кроме того, ежемесячно теперь с этого предприятия налог на доходы физических лиц составляет больше 100 тысяч. С этого маленького предприятия. 60% вот этой суммы это в год получается почти примерно 700 тысяч, 800 тысяч это наш бюджет получит от этого предприятия за счет налогов на доходы физические лица. Вот такие предприятия-передовики в нашем городе. По ситуации в городе вообще. В целом ситуация, я считаю, неплохая. Отопительный, самое главное город с водой, с теплом. Тепло есть благодаря коллективы, ну, руководство, прежде всего, руководство, которое управляет этим предприятием, естественно, благодаря коллективу, который трудится в достаточно непростых условиях, которые в наше время существуют. Я понимаю трудности предприятия, когда работники хотят уехать в Польшу и так далее. И если он нормально не бухает, то он там находит зарплату на 15 тысяч, 20 тысяч гривен, так как водители автомобилей находят зарплаты на полторы тысячи евро. Естественно, в городе Желтые Воды такие зарплаты не получат. Тем не менее, тот коллектив, который остается, я считаю, надо сказать так, самоутверженно трудится, в принципе, и занимается своим делом во благо города и, в общем-то, обеспечивает город всем жизненно необходимым. На сегодняшний день в городе новый перевозчик, вы знаете, с новым перевозчиком заключен договор. Знаете, когда кричали убрать старого перевозчика, то кричащих много. А вот найти нового перевозчика, к сожалению, как правило, никого не остается. Остается только сам, сам на один с, с этой проблемой. Ну, тем не менее, еще раз говорю, проблему-то мы решим. Единственное, хотелось вот тех, кто критикует, кто не хочет чего-то, кто-то хочет сменить, все-таки предложение. Потому что, я же повторяюсь, к микрофону, которому очередь из критиков, такая очередь, вообще людей не видно конца даже. К микрофону, который хочет что-то предложить, я сейчас прошу просто предложить. Не, не, не просто там что-то делать, хотя бы хоть что-то предложить. К этому микрофону уже очередь маленькая, а к микрофону там поработать, то вообще никого, как правило, не оказывают. Это старая притча, которая действует во все времена. Поэтому в этой связи хотелось бы все-таки предложение от тех, кто хочет изменить нечто, от молодежи, которая в конце концов, я так понимаю, делают карьеру и будут здесь работать в органе местного самоуправления. Ну, начинайте работать, пожалуйста, для того, чтобы потом люди сказали, да, это наш лидер, это наш вожак, который действительно возглавит город и будет успешно работать. По перевозчику новый перевозчик купил уже автобус для того, чтобы перевозить детей свои обязательства выполняет. К сожалению, детей у нас столько много, что сегодня в 7 утра я отслеживаю эти перевозки. Детей автобусов не хватает даже от того автобуса, который задействован от воздуха. Масс, э, Лас задействован от воздуха. Еще один автобус, то все равно детей не умещается. Поэтому есть проблема, которую будем решать. Конкурс в газете есть нормативный документ. В этой же газете был проект нормативного решения про затверждение умов проведения конкурса на перевезение пассажиров вместе месте желтой воды. Газета желтеводы воды от 1 марта. Здесь это предложение, какое, какие хотите, пожалуйста. Для меня было дико слышать от прежнего перевозчика о том, что он также собирается принять участие в этом конкурсе. Дико, потому что перевозчик считает, что в городе же дороги негодные, нет знаков, деревья мешают. И вообще это перевозки считаются убыточной. Цитата, перевозки считаются невыгодными внутригородские. Тем не менее, он почему-то хочет принять участие мне это непонятно естественно пускай принимают участие тем не менее надо как-то следить за своими словами потому что надо что себя контролировать по поводу уборки города еще раз говорю есть проблема у нас период запаздывания потому что объявлен тендер это просто так не делается для молодежи, чтобы молодежь, которая хочет, чтобы город убирали вот лучше вчера, лучше позавчера. Как правило, так не делается. Это делается через тендер, это бюджетные деньги, это затверждается программа. Сессия была у нас в феврале. В феврале мы отвердили деньги, туда направили. Теперь конкурс обязательно прозорый. Сейчас, кто, если кто-то не вы, если вообще никто не захочет участвовать, вот тогда будет интересна вообще проблема с уборкой города действительно. Тогда есть проблема, потому что если никто не принял участие, всем кажется, что это прибыльно. На самом деле, Павел Владимирович, это не дуже прибыльно. Это очень трудоемкая работа, которая заставляет людей, ваших людей выводить там по по 40, по 50 человек снимать жеков и убирать город, для того, чтобы его убрать надлежащим образом. Это работа сложная, и денег не так уж много там платится, чтобы вы понимали. Когда тут рассказывали по снегоуборке, очень много потрачены деньги, без пытань. Вот те, кто частные лица у нас убирали город, спросите, сколько они потратили солярки, сколько они потратили трудоемкость мото часов этой техники. Ну, естественно, они забыли о зарплате, потому что они-то работали бесплатно. А вообще-то зарплата машиниста, который управляет такой техникой, она достаточно высокая, потому что техника очень сложная. Это не просто копать яму. Да, Иван Иванович, яму копать там это минимальная зарплата, а тут зарплата достаточно высокая. Поэтому просьба, еще раз повторяюсь, желающие принять участие, 7 не сорвите нам тендер на уборку города Желтой воды. 7 марта, напоминаю.